праздником Победы! Из записной потертой книжки две строчки о бойце, парнишке, что был в 40-м году убит в Финляндии на льду. Лежало как-то неумело, по-детски маленькое тело. Шинель ко льду мороз прижал, далеко шапка отлетела. Казалось, мальчик не лежал, а все еще бегом бежал, да лед за полу придержал. Среди большой войны жестокой, к чему ума не приложу, мне жалко той судьбы далекой, как будто мертвый, одинокий, как будто это я лежу, примерзший, маленький, убитый, на той войне, незнаменитой, забытый, маленький, лежу.